Трещал камин, пердели гости, хозяин в тряпочку рыгал, журчал коньяк, хрустели кости, официант в углу блевал, копился пот в местах интимных, мигал тревожно в люстрах свет, меча огонь из глаз орлиных, читал хуйню свою поэт. Все это двигалось, сверкало, мерцало, пухло и росло, и превращались в массы кала, торты, жаркое и вино. Поэт читал, слюнями брызгал, давился, водкой заливал, по декольте глазами рыскал и жопы дам ближайших мял. Читал он так самозабвенно, что мухи дохли на лету, столы тряслись, дрожали стены, и черти плакали в аду. Вдруг он затих, и только звуки, жратвой хрустящих челюстей, пердеж, галдеж, жужжание мухи ласкать остались слух гостей. А после жизнь всех раскидала в свои глухие ебеня, но в глубине их душ пылала его волшебная хуйня.